некоторые представники государств а, разных в Украине, которые удельничали у, у подъев Майдана, подали документы на отримание политического потока тут в Украине. Але, а, на жаль, им отмовили. И один из тех людей, кому отмовили, это Рима Сроджик. Это координатор группы 15 раз в Украине. И, пожалуйста, она сейчас поэтому больше подробно. Я у всех витаю в этом зале и хочу коротенько рассказать нашу историю. Вот я и мои сябры из Солидарности разом э, окунулись в Украине после водей после э, э, 1910, 1910 года, после площади э, это наша Майдана, который открылся после э, выборов президента. Мы все имели э, переслед у себя на родине, кто на работе, кто сгубил бизнес и, и в уголе все сгубил, кто сгубил был э, с научной установы. Ось, и мы опынулись э, в Украине. Э, тут работали э, э, кто чем занимался, но как начался Майдан, мы активно принимали удел в Майдане. Вот я и мои сябры браты мы, э, ну, самый активный удел. Я вот особиста, я лекар по эдукации, я принимала участие, ротовала раненых, вот тяжкие часы, Вот и 18-го, и 19-го, и 20-го, 22-го, как масса валилась кровью на Майдане. Ось, и, и потом, и ночные дежурства, варты э, вот, у КМДА у Михайловского собора. Ось, и зараз имеем так само актуальный удел в волонтерской праце, вот собираем теплые речи, ежу, гроши на наши бойцам злобоевых ну, на дій. Ну а как я реализовать себе э, мы подали э, заявку на э, захист нас тут в Украине. Нас муры жили, я скажу, где-то полгода. Все собирали справки, потом собеседование, потом меня в СБУ вызывали. И самое, что не есть подеванное, что мы, вот я особисто, 3 вот, листопада отримала одну. От из с подивана, и не по было. Сначала, после революции, гидности, ну, мы навод были уповнены, что мы его отримаем. Ось, шмат юристов отзывались, вот нам пора или это заработать, куда пойти, и, и были все уповнены. Но прошел вот, термин, 8 вот, и Украина, которая обрала демократич... демократичные измены и сейчас нам отмовляет, Бо вернуться практически на родину, ну, мы можем иметь так само переслед. И уже есть приклады, что кто примал активную дел на Майдане, были закрыты на мяжи, и были до да, выяснения обставин, и потом суды, и, и все остальное маем вот такую небеспеку. Ну, зараз наши побратимы украинские с этим не измерились. Были проведены рад акций под администрацией президента. Ходили мы в миграционную службу. В депутат Верховной Рады Васильчук нам помогает активно в этой справе. Вот. И Наш побратим и по операции э, зараз командир батальона Микола Каханевский. Э, он так само нам допомагает в этом. И обещаю, что нас <coughs> никуда не выдадут. Ну вот мы это все зараз все-таки устанем. Зараз подвешенным. Но я все-таки думаю, что э, громадская украинская, демократичная громадскость все-таки нам допоможет в этом. И мы выражим это питание. Я сподеюсь. А, ну так, так, завтра будем проводить по э, годин, так само акцию под администрацией президента. Это на конт э, ну, звания героя Михаилу Жизневскому. Ось, Миша загинул в наших патчах, мы были на его поховании. На поховании был весь Киев. Такое похование, наполнено... Украинская столица не бачила уже она была на несколько десяти Это был справедливый герой. Мы знали Сабиса это хлопца. Хлопец был Луна Унсо, и он с усилом молодым узосте, удельничал в рыцарском клубе, что так само у нас это все переследуется, что мая Беларуси, что мая национальное свое, что мая какую-то водность. Это не витается у нас. И хлопец в молодом возрасте, по бы съехать, съехал ее на Украину. У тут у него вот почути патриотичные застались, и он уступил в лавы И вот, как начался Майдан, и мы ведали с ширым, добрым, э, хлопцем, с горячим сердцем патриота.